Меня зовут Голубева Анна Игоревна, я ветеринарный врач-терапевт в ветклинике «Грызли». Сегодня мы хотим поговорить с вами о том, почему кошки кашляют. Часто к нам приходят с вопросом о том, что кошка простудилась и кашляет. Но давайте разберемся, действительно ли проблема в простуде и действительно ли это кашель. При жалобе на кашель очень важен характер кашля и как при этом ведет себя питомец. Кашель бывает сухой, влажный, затяжной, кратковременный. Также это могут быть приступы по 3-5 минут, а то и дольше. Наиболее частые причины кашля – это респираторные инфекции, бактериальная пневмония, аспирационная пневмония, аллергические реакции при вдыхании каких-либо аэрозольных препаратов, при сильно резких запахах – это духи, освежители воздуха, диффузоры, табачный дым и прочее. Также вдыхание пыли и миграция личинок гельминтов. Крайне редко это бывают инородные тела в дыхательных путях, такие как травинки и соломинки. И одна из наиболее распространенных причин – это астма кошек. Также не исключен неопластические процессы в легких. Многие еще считают, что кашель может быть сердечным, но у кошек из-за особенностей их анатомии сердечный кашель невозможен, в отличие от собак. Диагностику кашля имеет смысл начинать с проведения рентгена грудной клетки, определить степень поражения и характер поражения, потому что это сможет помочь врачу понять, куда дальше двигаться.